Привет, ребята! Сейчас мы отдыхаем в Арденне, в гостинице «Море», в переулке Огородный. Вот так вот выглядит передний двор отеля. Напротив очень красивый вид на горы. Вечером тоже красиво огонечки горят. Как Ну вы что? видите, там, где мы сейчас находимся, можно припарковать машины. Пошли. Дверь с кодовым замком. Итак, сначала мы обойдем задний двор, а потом мы вам покажем вид с номера, а именно со 2-го и 4-го этажа. Здесь есть накопитель. Я так думаю, проблем с водой. Но пока мы отдыхали, проблем с водой не было. Тут есть еще рецепт. Тут вы можете поговорить с персоналом, если тут, конечно, будет. Если кого-то найдете. Ага. Просто персонал тут очень занят, как они нам говорят. Ну, все проблемы можно решить по телефону, если они есть. Если мы пройдем вниз, то мы заметим море, а именно как оно очень близко. То есть вы можете выйти с номера и почти за 3 минуты дойти до моря. Правда, разве что это склон. Зато обратно чуть дольше. Вот такой красивый вид. Пойдем к бассейну. Тут нас встречает бассейн и шезлонги, а также столик. Вы можете купить себе покушать. Также нас еще встречают банки. Вы можете купить тоже себе покушать. Не покушать, скорее, а перекусить мороженое. Ну да, ходиться, попить, покупить или еще что-то. Там есть столики, где вы можете поесть. Да. Мне очень тут понравилось, потому что если есть за этим столиком, то с этим шумом, с этим видно море само. И как по мне, это очень классно и расслабляет. А бассейн тебе понравился? Бассейн, да, хороший, как есть детская зона, где мне вот примерно вот посюда по колено. А бывает и глубокая зона, там уже для более детей постарше. Ты там достаешь до дна? Я не достаю, но если кто-то не умеет плавать, в принципе, где-то можно поплавать. Ну. Внизу железная дорога. Да. Но мне она не Также мешала. иногда Вот вы можете заметить поезда. Они тут ходят довольно часто. тебе мешали звуки? Как по мне, нет. И вот такие вот звуки, они меня наоборот расслабляют. А ночью слышал поезда? Ночью обычно я не слышал. Крепко спал. Да, я сплю очень крепко. Иногда меня почти не разбудишь. Вид офигенный. Самое лучшее, что здесь есть, это близость моря. Чистое море, людей мало. Очень круто. На своем опыте я скажу,
Я первый раз так видел, например, такой вид, когда я ел бы за столиком вид на море. Первый раз такой. Обычно мы подальше, да, останавливались? Да, обычно там подальше всегда. Ну подожди, в Лоу было видно море с балкона. Но совсем чуть-чуть. Маленькое. А тут, можно сказать, прям, ну, капитально видно море. Например, если Питер, то его тут видно. Красота. Да, если есть желание сэкономить, то можно и самим готовить. Ну, например, легкий завтрак, яишенку поджарить. Итак, вот можно сказать часть кухни. Тут мы замечаем два стола. Первый стол — это такой деревянный. Но, честно, от тебя скажу, там спинка стульев не очень удобная. Да? Ага. Зато здесь красивый вид. Тут детская площадка. Можно поиграть в теннис. Прикольный теннисный стол. Батут бесплатный. Карусели и горка. Влад, ты прыгал на батуте? На батуте я, да, прыгал, как по мне, довольно хороший. Так, и вот кухня. Кухня. Итак, нас встречает тут мангал. И вы можете что-нибудь пожарить себе. И встречают уже столики за кухней. Тут вы можете посидеть. Но, смотрите, есть одно условие за этими столиками. Тут не ловит интернет. То есть это чисто, если вы хотите поговорить. Обычно мы тут всей семьей кушаем утром. Ну, от интернета иногда нужно отдыхать, да? Да, надо делать перерывы. Потом с тобой снимем видео о дороге на пляж, да? Да. А также и насчет отеля. Тут, по сути, есть три пути. Если мы пройдем с вора. Первый — это к бассейну, кухне и к самому отелю. А теперь, как по мне, ребята, самое время вам показать виды со второго и четвертого этажа. Погнали! Пошли. Но в примечании для начала мы вам покажем лестницу. Как она вообще выглядит. Это важно. Потому что иногда бывает вообще убийственные лестницы. А бывает хорошие. И как по мне, тут лестница довольно хорошая, адекватная. Везде на территории цветочки, очень все красиво. Видно, что люди с любовью относятся. Так, пошли в номер. И тут есть ступеньки. И есть два входа. Ну, это для персонала, а для гостей вот нужно направо. А для гостей вот сюда. И вот это лестница. Как по мне, хорошая лестница. Пошли. Давай остановимся. Панорамное окно. Из номера тоже такой вид открывается. Просто захватывает дух. Как папа сказал, кажется, что это картина из номера, да? Ага. Если пройти по коридору вперед, то мы выходим на общий балкон. Тут вы можете посидеть на стуле. Тоже попить какой-нибудь коктейль. Прекрасный вид, да, Влад? Да. Вот мы сверху еще снимем территорию. По мне, так хозяева большие молодцы, что создали такие условия на любой кошелек. Каждый может, кто хочет, пошел в столовую. Причем очень вкусно. И пицца, и картошка фри. Заказал, никаких тебе проблем. Кто хочет, может приготовить. Вот на кухне спокойно завтрак, ужин
сэкономил. Есть бар, где можно купить напитки, мороженое детям очень понравилось. Причем недорого. И самое главное, вот такие шикарные виды. Вон опять поезд едет. Ну что ж, мы на втором этаже, четырехместном номере. Тут нас встречает такой вид с окна Тут кровать, которая возле окошка, и да? красивые горы. Давай подойдем поближе. Красота. А также нас встречает довольно хороший телевизор. Но не очень большой. Ну, в Да. принципе, он... Ну, в принципе, нормальный. Хороший холодильник. А также балкон. Двуспальная кровать. Балкончик небольшой. Тут можно повесить белье. Конечно, на балконе сильно не посидишь, тем более для четырехместного номера маловат. Ну, в принципе, Этого достаточно. да, повесить, чтобы здесь тоже видно море. Конечно, наверное, с центральных номеров вид лучше панорамных. Но здесь тоже симпатично, да? А теперь номер на 4-м этаже. И вот мы на 4-м этаже. Тут открываются уже вот такие вот виды. Ну, пошли в номер. Пошли. Тут встречается лестница никуда. Мы никуда, на крышу. Да, на крышу нам сказать, что туда нельзя. И Ничего вот там делать. Номер. Давай, давай. Прошу. Так, здесь на 4-м этаже двухкомнатный номер. Вот душ. Душ. Все. Стильненько. Также первые 2 кровати. То есть одинаковые по размеру, как по мне, нормальные. И комната. И вот, можно так сказать, парадная комната. А также тут есть еще холодильник. И холодильник, Как интересно. я скажу, даже больше. Давай на балкон выйдем. А на вас с балконом кто-то, кажись, скребрил столик. Ну, то есть чай на балконе вы уже не попьете. Такой вот вид тут открывается. На балкон, я скажу, немного тесновато. Ну что, Влад, как тебе в целом отдых в гостевом доме море? Мне он очень понравился, но есть только один минус, а именно это дорога к морю. То, что он на склоне, и подниматься в гору тяжело. Но Особенно мне. Ты-то легко взлетаешь, Ага. а я как Ну, ребята, пенсионер. про это будет то отдельный видеоролик про море. Ну что ж, ребята, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока!